я верю Тебе, я верю в Твое Слово Божье, Господь. И мы, Бог мой, как верующие люди, Господь, уповаем в это время не на Тебя. Дух Святой, прикоснись к нас, к нам, Господь, к нашему сердцу. Во имя Иисуса Христа. Аминь. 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 Друзья, присядьте. Всех рад видеть, всех мы рады приветствовать. В церкви мы собрались, да. И хочу начать со свидетельства. Хочу призвать братьев посвидетельствовать. Что мы делаем, когда мы свидетельствуем, друзья? Мы, написано, э, они победили лукавого кровью Агнца и силой свидетельства своего. Кровь Христа уже пролита. Осталось нам свидетельство, чтобы наступить дьяволу на горло, закрепить и утвердиться в свободе и в истине. Аминь. Аминь. Брат, выходи. Здравствуйте, церковь. Славим Бога давайте будем. Э, Есть мое большое свидетельство. слава Божьей в моей жизни. Э, я как бы с детства, вот начал свой путь с детства в Афихе. Я Мне понравилась блатная романтика в моей жизни. Я любитель был костра и песен. Да, и там, где появились деньги, да, когда я начал в криминальных кругах кружиться, появились деньги. Где были деньги у меня, появились наркотики, знаете. Там, где были наркотики, к чему они меня привели? В зависимость. В зависимость это надо было зависеть уже не только от наркотиков, но и от поисков денег. Я искал постоянно деньги. Оно меня привело к разбойным образу жизни. Я был разбойником, вот кто поселка, знают, у нас есть государственный банк, сейчас банк, да, я вот совершил его разбойное нападение в своей молодости, ограбил его, скрывался очень долгое время, все равно меня нашли, я у меня путал, путал, я бегал, но меня все равно нашли, да, судили на ну, на количество времени, это, ну, три петра назывался, да, 15 лет Срок мне дали, как бы. Но ну, по славе Божьей, я вот не знаю, когда попал туда, я молился Господу, просил его, чтобы он меня избавил от этого, что я молодой, я не хочу оставить там здоровье в этих ямах, косырах, да. Э, потому что я не, под, ну, не поддавался влиянию никакой администрации, был ярым противником всего этого административного коллектива. Вот. Ну и как бы Господь меня услышал, мои молитвы, а я знал молитву, знаете, какую только очень наш. Вот, это с детства, у меня мама как бы кривила это, и вот она всю дорогу со мной была. И Господь как бы был со мной всю дорогу, только вот с недавнего времени я начал понимать, что Он действительно в моей жизни работает, и начал видеть Его славу вот ну, в них в этом. Господь вот есть со мной, и слава Ему. И вот после того, как я начал заниматься, ну отсидел уже, да, Господь меня именно скосил полсрока, мне чудотворным образом просто через 9 лет меня выпустили с этого заключения. И я на сегодняшний день, у меня нету даже справки об освобождении, я являюсь несудимым человеком. Аминь. Просто. Ну, вот так. Мне просто зала сюда выгнали, сказали, забудь, что ты потратил эти 9 лет, просто попрощайся с этой жизнью. Да? Я вроде как бы вышел, начал, думаю, ну все, слава Богу, начнем с нового листа, Но мне ну мне тут-то да. было. У меня был брат, у меня как бы конфискация имущества всего, да, по тяжелой статье такой. Я подарился своему брату родному. Но освобождаясь, я не увидел ни брата, ни дома, ничего не было у меня, кроме четок, меня духа моего, ну и Господа мной, как я на тот момент просто не понимал этого. Ну и улица. Улица к чему мне привела. Опять к такому же амральному образу жизни. Я просто разлагался. Первое свидетельство, что я стою здесь в нашей церкви, когда это был именно дом искусства потом, ну, именно блуда, и мы здесь пили, я здесь пистолета смог стрельнуть в потолок, мог употребить наркотик вот на этих диванах, а для меня вот сейчас стоят перед вами, перед такой классной церковью, это реально свидетельство славы Божьей. Вот, это первое, да? И вот моя жизнь надо там не заканчивалась, я продолжал именно грешную жизнь свою, она меня привела к тому, что вот мы с другом, да, он тоже был с поселком, мы переехали на Таир, нашлись там, продолжили употреблять в этих количеств, таких количествах, что люди говорили, ну, так люди не могут, ну, не живут так люди. Ну, меня же это не останавливало, мне надо всего и побольше было. Вот. И пришло к тому, что у меня на руках умирает мой друг, у меня отказывают, начинают отказывать ноги. Ну и куда? Я тревога, так до Бога, да? Я знаю, что это работает где-то в подсознании. Я начинаю молиться. У меня просто вот так вот его бабушка говорит, выйди, иди, пожалуйста, отсюда. Я, собравшись с последними силами, вышел, перешел на архитекторскую дорогу и упал. И откуда не возьмись, появилась моя жена. У меня двое детей, да, жена, мы, правда, не живем вместе из-за моего образа жизни. Вот. Она меня подняла, вызвала скорую, приехала скорая, говорит, а нет, ну нема смысла вызывайте катафалку, ну это труп. Мы не будем тебя вести, говорит, ты, и... ну все, это смерть. И я понимаю, что у меня час назад труп на руках умер. От такой же ситуации. Нас просто отравили, как бы мы, ну, криминальная жизнь, понимаете, у нас не, мы были там. Вот. Ну, Господь расположился так, что ну, настояли все-таки, приехала скорая, заплатили денег. Меня забрали, привезли в скорой. Ни одна больница меня не хотела принимать, но ну, Белинского такая больница, туда принимают всех. Смертник, несмертник, ну, меня положили в палату, знаете, последний путь. Ну, вот. Я лежал, я не шевелился, я не ел, я ничего не ну, я не пил. Я только в мыслях просто читал очень нас, потому что уже имея опыт, знаю, что Господь работает, ну, и вот в тот момент именно я понял, что кроме Господа мне помочь никто не может, и Он, ну, несмотря на всю мою грешную жизнь, насколько я его именно предавал, Он меня не оставил, потому что Господь наш милостивый, Он верный своему слову, верен нам, и мы, ну, хотелось бы, чтобы каждый из нас также был по отношению к нему. К слову. Аминь. Вот. И такая ситуация, что меня Господь просто вытащил с этой ямы. Эти доктора сами не верили. Мне говорят, если ты в течение двух дней не умрешь, ну, ты будешь жить. Но я живу, я живой, я ваше Стою перед вами, свидетельствую, что я живой, Господь живой наш, Он милостивый, Он Все во славу Божью. Аминь. Аминь.